Крылов, синица. Синица на море пустилась. Она хвалилась, что хочет море сжечь. Расслабилась тотчас о том по свету речь. Страх обнял жителей Нептуновой столицы. Летят стадами птицы, а звери из леса сбегаются смотреть. Как будет океан? И жарко ли гореть? И даже, говорят, на слух молвы крылатой охотники таскаться по перам. Из первых с ложками явились к берегам, чтоб похлебать ухи такой богатой. Какой идиот-купщик и самый дароватый не дабывал секретаря? Толпятся. Чудо вся заранее девица. Молчит. И на море глаза устали, ждет. Лишь изредка иной шепнет. Вот закипит, вот тотчас загорится. Не тут-то. Море не горит. Кипит ли хоть? И не кипит. И чем же кончились затеи величавы? Синица со стыдом своя сил была. Наделала синице славу, а море не зашла. Примолвить к речи здесь годится, но ничего не трогая лица. Что делом, не сведя конца, не надо нахвалиться.